Алина – женское личное имя, заимствованное из западноевропейских языков в начале 20 века. Происхождение – является обретшей самостоятельность краткой формы имени Аделина, латинизированного варианта французского «деминутива» от имени древнегерманского. Происхождение «Адела», которое само, в свою очередь, является усеченной формой древнегерманского двухосновного имени «Адельхайт», то есть получается генеалогическая цепочка «Адельгейт» – «Адела», «Адела» – «Аделин» – «Аделина» – «Алина» – «Алина». Одновременно в Оксфордском словаре личных имен приводится предположение, что имя Англ Алина имеет арабские корни и образовалось от слова со значением «благородный», «знаменитый». Также отмечалось, что в Шотландии имя использовалось в качестве женского парного имени к мужскому «Алистер». В словаре русских личных имен Петровского приводились также версии происхождения имени в русском языке от имен Акелина или Альбина как уменьшительной формы, ставшей документальной в болгарском языке имя. Известна в качестве краткой формы имени Ангелина.